Вот эта вот замечательная рогатая улитка на самом деле уже не улитка. Это резервуар для паразита, который занял место ее рогов и изо всех сил привлекает внимание хищников, то бишь птиц. Чтобы тебе скушали улиточку, и паразит приобрел постоянного хозяина в виде птицы. Вот так вот. Зомби в виде улитки.